еще лучше мы видим Семена Семейченко через скайп. Рядом, рядом, с ним Егор Соболев. Ну, коллеги, расскажите, что происходит в Кривом Роге. Добрый вечер. Прежде всего хочу сказать, что на воскресенье на 12 часов возле горосполкома Кривого Рога будет проходить народное вече, на которое приедет большое количество людей со всей Украины. И прежде всего хотелось бы всех пригласить прийти туда. А что здесь происходит? это пример, в принципе, и для Киева, и для всей Украины. Многие люди разочаровались, думают, что ничего не решить не могут, опустили руки и, знаете, иногда там просто по телевизору ругают власть. Здесь люди очень активные, они поднялись на протест против фальсификации выборов, они не хотят еще 4-5 лет ужаса, они хотят, чтобы власть выбирали именно они, а не она назначалась. И могу сказать, что когда под избирковым собралось более 3000 человек, не было ни одной оторванной пуговицы, ни одного разбитого стекла. Люди очень волновались, очень переживали то есть интеллигентно, но очень, знаете, настойчиво. И сейчас разбит платочный городок под э, э, исполкомом. Люди здесь собираются каждый вечер. Они считают, что в случае, если не будет судебных решений, в случае, если опять коррумпированная система насмеется над всеми, то будет реализован вариант банду геть. Никто больше этого терпеть не будет. Сейчас идет борьба в судах, сейчас идет борьба юридическая, борьба политическая. Поменяли четырех членов комиссии, мы требуем от ЦВК поменять еще двоих. Но самое главное, люди ответственно требуют от разных политических сил разобраться с теми кандидатами, которых они делегируют и в Горсовет, и в избиркомы. Потому что вот эти истории, когда люди выбираются от политической силы, а потом какой-то олигарх местный их покупает, и они служат все четыре года ему, это их абсолютно больше не устраивает. Здесь несмотря на позднее время, собралось э, порядка 300 человек. Мы ожидаем несколько десятков тысяч на Народном Вече. Пригласили туда представителей политических сил, которые представлены в Горсовете. Э, ну, я думаю, что у меня дополнительный Егор А скажите, требования это, это полный пересчет голосов? А в нас сейчас три вимоги. Первое, негайно скасовать решение Криворийской выборчей комиссии. Яка не розглянув жодної скарги. скоропостіжно, як написала одна журналістка, проголосила Юрія Вілкула мером. Друга вимога: всі члени комісії, які голосували за це рішення, мають бути негайно відкликані і замінені на порядних принципових людей. І третя вимога центральна виборча комісія, яка уможливила фальсифікацію виборів в Кривому Розі. Так само, як їхній зрив в Маріуполі і в Красноармійську, має бути нарешті розігнана. Ми вчора зустрічалися з головою Верховної Ради, як представники фракції Самопоміч ми повідомили йому, що написали листа президенту, якого зараз немає в Україні. Не пізніше вівторка. Ми просимо президента України внести кандидатури нових членів центру виборчкому і Верховну Раду їх затвердити. Нагадаю, що ми маємо ганебну ситуацію, коли півтора роки. У 12 із 15 членів ЦВК закінчилися повноваження, а вони залишаються на посадах. Це є не випадково. Саме ця невипадковість призводить до того, що такі, як Вілкул, люди, які не просто прославилися бандитизмом і пограбуванням своїх міст, а активно допомагали російській агресії, зараз намагаються повернути собі міста, повернути собі українські землі. Що хочуть від них очиститися, ми цього не допустимо. Люди, як ми бачимо, цього не допустять зараз. Є ще варіант, коли все це можна вирішити цивілізованими рішеннями через суд, через центральну виборчу комісію, через голосування Верховної Ради. Але треба, щоб і суд, і Верховна Рада, і президент почали діяти. Я Хочу щодо в двох словах: що, якщо будуть якісь провокації, а ми їх очікуємо, тому що звозять. периодически на митинге работников ГОКов. Здесь постоянно в здании исполкома находятся тетушки. В случае, если, не дай бог, будут какие-то столкновения, мы будем требовать с трибуны Верховной Рады введения Вескова цивильной администрации. И, между прочим, люди воспринимают это очень позитивно. Хотя я верю, что этого не придется делать, поскольку такие люди, которые не просто вышли защищать, не просто проголосовали, как они хотели, а они вышли отстаивать свой выбор. Я хочу просто показать, что Криворог сейчас реально пример для всей Украины. Вот Люди в поздний вечер бросили свои дела для того, чтобы выйти и сказать, что они будут выбирать власть, а не власть будет назначаться. Мы отличаемся от России, именно за это идет война на Востоке. Спасибо, Егор Соболев. Спасибо, Семен Семенченко.